соло купала, колокола купала, себя купала, в море смутно духом не упала. Огнем языческих опалов и петровских балов ты танцевала на снегу, чтоб не терять запала. Ты закликала весны царями грозными, мечами острыми. Ты прорубала себе путь к райскому острову, хлебами черствыми кормила у империи ворот. Верша слепой переворот, хотела смерть перебороть. На светлой дикости строятся рациональные храмы, а в смелой дикости кроются национальные шрамы. Ты хочешь новой драмы для искупления кармы, но верю, не и кармы, и Божий дар внутри живет. И даже если нас никто не поймет, мы падение превратим в полет. Душа помирится в агонии